не подойдет. Теперь я чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает. Теперь я чебурашка, мне каждая дворняжка при встрече сразу лапу подает. Мне не везло сначала, и даже так бывало. Ко мне на день рождения никто не приходил. Теперь я вместе с Геной, он необыкновенный, он самый лучший в мире крокодил. Теперь я вместе с Геной, он необыкновенный, он самый лучший.